Узації на сайті Запорізької мерії йде голосування за перейменування проспекту Леніна. Пропонують назви Соборний, Козацький, Сагайдачного та Вознесенівський. Тож яку назву обирають запоріжці? Давайте дізнаємось. Вознесенівський мені подобається. Хочу? Не знаю, би, тут би недалеко розповіли історичний кусок нашого міста, скажімо так. Вознесенка, когда Вознесенка, как называют. Поэтому мне это ближе, но так я вот понимаю. Меня устраивает любое название, лишь бы в стране жить было хорошо. А как оно называться будет, какая разница? Что заняться больше нечем. Только надо переименовывать, да? Наверное, Казацкая. Вы вот против переименования? Да, я хочу, чтобы все-таки история есть Есть другие улицы. Это космонавтом и тому подобное. но в Запорожье никакого. А была Парковая красивое название. И так много есть. И Вишневая есть, были улицы, и Цветочные. Ну, Антонова песня, помните, да? Вот хорошее название, приятное, на слуху, и никому не мешает. Это самое главное. А сейчас поставьте Сагайдачного, придет другая власть, скажет, нет, Сагайдачного нет, давайте возвращать. Нужно сделать так, чтобы не трогать. Ну, что-то сказать, не Казацкий. Казацкий, да. Ну, из всех, скорее всего, Вознесеновский. Почему? Ну, как-то более так вот красивее звучит, солиднее. А вам? А я бы Соборный. Почему? Ну, ближе к возрасту. Второе. Казацкий? Да. Почему? Не знаю, Запорожье. Восклик Ленина. Без изменений. Вес. Ну, мы еще дальше. Да лучше пускай уже был бы, как и был бы, уже привыкли люди просто уже. Сколько лет уже проспект Ленинный и все. Ну переименовывать будут точно, поэтому вот уже... наверное Вознесеновская. Вознесеновская, кстати, Вознесеновская. Да. Почему? Ну и название такое соответствует, как бы и проспектом, как такой большой проспект Вознесеновский. А почему? Я считаю, что Вознесеновская часть города это очень старая часть и это символизирует корни пусть он так остается. Мы всю жизнь прожили, правильно? И люди попривыкали. Сейчас лучше людям надо лучшую жизнь сделать, чем тратить деньги на эти переименования. Ну, мне кажется, Вознесенов стоит. Я бы оставила так, как есть. Потому что и заплатили. Как говорится, план Доллару – это ленинский проект. И я бы его оставила. Согадай, что? Почему? История Зачем перейменувати? Ми не будемо переписувати історію, це є часть нашої історії. нам гайдачного. Ну, не знаю, він все-таки був Ведим гетьманом. Можна було б щось зв'язати з новими якимись, наприклад, захисників аеропорту Донецького. Зв'язати ну, з АТО якось це. Тоді б люди прийняли, тут багато атошників. Я сам безпосередньо був в АТО. Так что богатые художники можно было бы связать с всем. Можно не голосовать, допустим. Меня вполне устраивает проспект Ленина. Как бы, ну, я привык к нему, я здесь родился. Ну, я, допустим, против того, что переименовывают сейчас. Сейчас Хорошо. очень много чего переименовывают, как бы, ну, я. Мы забываем историю, свою, правильно? Однозначно соборный, потому что это историческое название. И, насколько я знаю, это название имел проспект до того, как он стал проспектом Ленина. Так что однозначно соборный. Что такое соборное? Это объединенные, да? Это это все вместе. Это Украина, это единая Украина, это единство. Это это glory to Ukraine, glory to heroes. We are from England, that's why we are worried about Запорожье. You are from Ukraine, yeah. I'm from Zaporozhye, mm -hmm. My husband is from from the United Kingdom. Now we are here with our children. because they live uh, in Zaporozhye. That's why we love Ukraine, we love Zaporozhye, we believe in our victory. Glory yeah. to the heroes.